Всім привіт. Сьогодні з вами Богдан. І якщо ви хочете поприкавлюватися з другом, якщо у вас є собака і вона ось і добра, не буде кусатися, якщо ти її так трогаєш, так ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду. Якщо вона так не робить, то я вам сейчас покажу одне відео. О, яке відео. Способи, як можна розсмішити друга. Ладім. Що бо? Ходіть до мене. Дивіться. Сейчас може будете ржати, може ні, але Леди ко мне, быстро ко мне! Ко мне, леди! А сяду же мне понравилось, берите. Брата, и за правильные лапы там, где кости. И поднимайте. И танцуем мы с леди, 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 леди. Ну вот. Это вообще вам... И хотела вам сказать. Ну, все. Кстати, мы леди ко мне мой ладин. Любимая игрушка это вот этот штук. Хомячок лев. Лев, короче. он уже без э, отойди. Бачите, она уже хочет с ним играть. Так. Вот такой. Вот такой хомячок, он уже без двух лазив. Ему зашивали уже в ухо, лапу из душа. даже начинается дырка тут, не забудьте. Блин, я к вам. Ну, короче, у него уже каликовин. Вот сейчас, давите. Ладно, игрушка, игрушка. Я вот просто даже она не хотела, может. А вы... Но все равно взяла. Это, короче, Ой, это, короче, так прикольно. Ну, на этом, пожалуй, все.